Знаете, вот как в том анекдоте, мы ж, я, по-моему, рассказывал, да, когда двух евреев идут на расстрел, уже на расстрел идут немцы, и все. То есть один другому говорит, там, Браша, посмотри, впереди овраг, речка и лес. Побежали. Он говорит, а хуже не будет. Хуже уже не будет. Хотя есть такое выражение. Когда я упал на дно, я думал, что это это уже все, да. Но снизу опять постучали. Что ты делаешь? Тут живут поедете! Вы кому слушаете сейчас? Все, взяли? Взяли! Где же Никаких документов, никаких объяснений, ничего. Просто человека вот так схватили и увезли в независимую. Все. Вот это правовое государство. 8 ранку, Восьмиранку і До мене прийшли генпрокуратура і служба безпеки України. Реально тотальна зачистка. Ну, если вони вже пошли к волонтерам, если они э, делают обыск в фонді оборони країни, который на сотні мільйонів гривень допомагали, я не розумію, це разумею. Делать теперь можно вам. Вы должны все подумать, в какой стране вы оказались. И с каким президентом вы. Вы тянете злость в Грузии! Вы тянете Верно! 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 Вс! Самі стані про Петровську вулиці, 15 квартира 26, запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на два місяці. Врешті Геннадія Корбана вивели з мікроавтобуса. Він був без кайданок, натомість у супроводі правоохоронців.